Что там у тебя написано? Кашпировский. Что написано? А что Кашпировский? Был лысый? Нет. А он тут -то тоже не лысый. Я лысый, и Кашпировский лысый. Mm. О, у этот, шляпа у тебя этот? Трезубец. Mm, трезубец, украинский гер. В чем проблема? А mm. я, она, как, кахаемся черно, что там? Чернобыли, uh -huh. та не з с м... Бо потому что чужие люди роблять лыхо с вами. Може, придумал, <laughs> что Сай придумал что? Что? Что придумал? Не, вот этот человек написал. Да ты его человеком называешь? Ну а кто он, что он не человек, что ли? А это кто такой Тарас Григорьевич. Тарас Григорьевич. Да. А дальше как? Ну, это уже тебе вспоминать как? Я не знаю такого. Какой украинский самый известный поэт? Гитлер. Ну, значит, Тарас Григорьевич Гитлер. Быстро переобуться. Странное у вас познание, я вижу, истории. А я-то не, не историк. Я тебе и не сказал, что я историк. А, ну я понял. Ну блин. По-моему, Гитлера звали Адольф. А не Тарас. Еще хуже. Тарас еще. А Адольф Ужас какой. Ну я же не историк. Ну да. Ты не историк. Можешь мне этот как-то просвещать что ли? Да зачем, смысл такой? Тебе ж не интересно. Почему, почему не интересно тебе? Ну я откуда знаю? Нет, мне интересно. Только то, что изучать не хочешь, это не знаю почему. Что мы обсудим с вами? Я не знаю. А что хочешь? Русский мир хочу обсудить. Вот вы помогаете там, как людям, которые потопились? Потопу помогаете? Ну, а мне, мне, кто мне помог? А, ну видите, классно. Ну вот русский мир, он во всей своей красе. А у меня деньги есть, думаешь, чтобы кому-то помогать? Конечно, есть хороший звук, хорошая камера, интернет хороший. Конечно, есть деньги. А у меня денег не хватает. Как, как это не хватает? А у вас что, кредиты есть, да? Да. А, а на что брали кредит? О, расскажите, интересно. Про кредиты люблю поговорить. На что брали? Ну... Я уже не помню. Понял. На жизнь. Угу. Ты же брал тоже, нет? Я когда-то, да, у меня была вся жизнь в кредитах. Я мучился очень. Страдал, плакал. Конечно. Я уже не плачу. А, так много кредитов у вас? Нет. Сколько тысяч? Пять. Да ты что, долларах? Нет. А, в рублях? Да это разве кредиты? Можно за один день пополнить все. А я не хочу. А, ну, в принципе, правильно. Как вы считаете, правильно делает Америка, что помогает Украине? Ну, бабки зарабатывают что-то. Да, серьезно? А. Так а что Россия напала на Украину? А что напала? А что? Ну, зашла в на территории другой страны своими войсками это и есть нападение. Мы сейчас то, что будем обсуждать, это как называется? Политика, нет? Демагогия. Политика, нет? Демагогия. Вот. Тебе друг незнакомый политику Религию. С малознакомыми людьми лучше не обсуждать. А, понял. Так вас учили с детства, да? Ну, она, и это истина просто. Если дядя принес конфетку, сынок, то не общайся с ним, не обсуждай политику. Ну, конечно. Понял. Ну, ты же знал. Я понял. Что обсудим с вами? Может, что-то интересное расскажете? Я много чего могу интересного. Ну, а, про... А такой, ну, нельзя. Да, то что смысл тогда говорить, если все нельзя? Да есть смысл. У вас есть вылыгдень? Как? Вылыгдень. Есть такой день? А это что такое? Нету. А вы кто по национальности? Что, кто? У вас там был такой, его убрали по национальности. Авака? Да. А. а кто убрал? Кстати. А, а кстати, кто убрал? за любого, блин. Он сам захотел и ушел. Сказал, я ухожу. Я устал, я ухожу. Кстати, я у него дома был в Харькове. Серьезно? Так, кто вы, вы его друг, да? Нет, не друг, но я его. Ничего. Кирилл те, кто у него дома был, его назвать друзьями, ну, я не думаю. Ну, знакомые, знакомые. Да. Я там раз два и общался. Ага. Это в каком году вы были у него? А, 90-х, не помню. А, ничего себе. Прикольно. Он был тогда этим министром энергетики Харьковской области. Ага. Он тогда министр. То есть не ну, не министр, а там по-другому называется. Глава. Назвался... Глава. Хорошо. Раньше назывался министр глава энергетики. От... В принципе, парень грамотный. Как вы смотрите да. на то, что вот Россия вывела из Карабаха Свои войска и сразу Армения и Азербайджан договорились. Впервые за сто лет. Опять мы про политику. Просто как вы относитесь к этому? Она к этому шла. А понял. А я думал, что это благодаря войне в Украине Россия и вышла из Карабаха. Думай как хочешь. Угу. Это личное твое мнение, да? Ну угу. вот так вот. она к этому и шла. Понял. Блин, политику Это нельзя нет. обсуждать. Человек, знающий Авакова. Интересно, интересно. Девки пляшут. Они еще попляшут. Ага. Класс. Ладно, тогда пошел я. Что я не знаю, что куда? А, куда ты пошел? Ну, общаться с другими людьми, которые политику обсуждают. А про какую хочешь? что, я же просил про помощь, как, как Украина, получится Украины преодолеть эту Российскую Федерацию или нет? Ну, конечно, нет. Нет? зачем тогда дает помощь Америка? Он свои, да. он Украине друг. Правильно? Я так понимаю. Кто, кто? Америка. Америка, Украина друг. Конечно, ну да, друг. Друг. Только по интересам. Конечно, ну так все страны, не бывает друзей между странами. У всех свои интересы. Друзья по интересам, правильно? Да. Ну, он продает вам а, эти... А вы не думали, что они заботятся о безопасности этого мира? Деньги. А, они не, не верите. Не материтесь, вы такой. Собака Деньги. вам дружите, а не а материтесь. Сынок, ну, они деньги делают. Что ты маленький, что ли? Mm. понимаешь? Я хоть кто-нибудь доллар показал. А Путин как-то деньги на этом отмывает или нет, как думают? Все делают. Деньги. А, и Путин, да, тоже. Путин тоже деньги. То есть Все. у него больше дворцов станет или как? А на войнах хватает. Странно. То зачем ему эта война, если он деньги. Зачем ему деньги с войны? Чтобы быть. Благодарю государство, надо его любить. Благодарю yeah. государство. Все. Привет. Здорово. Что обсудим? Я не знаю, предложи. Ты далеко от Орска живешь или от Оренбурга? Да, далековато. А это там наводнение какое-то, да? Да, наводнение а какое-то. Это, это проблема России всей или проблема локальная? Кого проблема? Местная или для всей России проблема? Местные для всей России, конечно. А, а вас люди помогают там пострадавшим как -то? Конечно, а как? Ты денежный, и денежно, и гуманитарный. Есть какие-то кто-то собирает деньги на помощь? Конечно. Ничего себе. Перед тобой четыре человека сказали, что нет, а ты сказал, что да. Ну, зайди на авито, например. И там будет вкладка помочь пострадавшим. А это, это правда, что там мародеры забирают телевизоры себе холодильник? Не знаю, я не там нахожусь. Но думаю, а. что они всегда есть и были и будут. А. Ты, не, бы, ты, от ситуации. ты бы такого не делал. Что ты вот забываешь про мародеров в Киеве, когда только только началось. Их потом еще штаны им снимали, да? И к столбу привязывали. Да. Вот для чего это делали? Потому что мародеры. То есть типа вот она европейская страна с европейскими наказаниями что ли или что? Ты бы не хотел быть привязанным к столбу? Да нет, слушай, я просто не понимаю, для чего это было сделано. А тебе сколько, есть, сколько Зачем блин? людям снимали штаны и потом привязывали к столбу? А тебе сколько лет? На натуре, блин, в своей стране проблем до... Тогда... Они не, на Оренбурге смотрят, не, не, не что псих... в Оренбурге. Псих... Слушай, а что про Казахстан а, не говорите, не, потому не что в Казахстане как... куда больше затопило. Не подгорай, как крыша кровь. Ну, с... серьезно, Украина открыта как крыша, Я все говорил уже, да, что единственное, что было умным в своей жизни, это волосы на твоей голове. Не подгорай, которые как Которые поняли, крыша, что кроппус. ты бестолковый и ушли от тебя. Не подгорай, как вот крыша Вот тебе кроппус. приходится носить не всякую подгорай. чепуху на голове. Братик, не подгорай.